Компания Beta потратила огромное количество времени и ресурсов своих инженеров, чтобы сделать идеальный мотоцикл Beta X-Trainer. Из года в год они совершенствовали свою модель Beta X-Trainer, и вот он, мне кажется, пик технологической эволюции. Наконец-таки к нам прислушались, в нем сделали лучше сцепление, другой мотор, подвеску, вот и это все мы сейчас с вами будем разбирать, смотреть, и правда ли все это так, или все-таки есть какое-то лукавство от компании Beta. Попробуем ее в разных условиях, поговорим, поразмышляем, ну и дадим ее Александру Владимировичу Лужину, чтобы он, так сказать, убедил нас и убедился сам, что это один из лучших мотоциклов 2022 года. Поехали! У нас на канале Все в Эндуро уже был обзор мотоцикла Beta X-Trainer 2020 года. Это был в Геленджике. Мы снимали его и прожили с ним в районе суток. И знаете, парни, он на нас произвел невероятное впечатление. Он легкий, очень предсказуемый, и мотоцикл, который дает вам, ну, такой, знаете, велосипедную свободу. С учетом того, что это двухтактный мотор и даже 300 кубов, он таким не кажется. Вы, когда садитесь и начинаете ехать на этом мотоцикле, вы чувствуете себя головнее, чем этот мотик. Знаете, он ниже, комфортней, вы всегда можете достать ногами до земли. Мы даже с Сашей Лужиным сравнивали его с Шерпой. Помните такие мотоциклы, когда они сами фактически заезжали в горы, вам делать ничего не надо было? Вот это именно такой вот вайб X-трейнера, когда вы садитесь на этот мотик, вы получаете определенную свободу. Он прощает вам огромное количество ошибок, и на нем ехать гораздо проще, чем на каком-нибудь KTM TPI или, в конце концов, Beta, ну, только более старшего брата. Давайте вместе с вами сейчас попробуем разобраться, что стало лучше в Beta X-Trainer 2022 года. Давайте сейчас вместе с вами, парни, посчитаем количество хороших магазинов в торговом центре Формула X. Итак, первый – это, конечно же, Автодом со своими КТМами. Пойдем дальше. Компания Yamaha со своими VR-очками православными тоже представлена в Формуле X. Квадроциклы и всякие большие, огромные машины от компании BRP. Да-да-да, идем дальше. Байкленд со своей Husqvarna и Alpinestar. Кстати, если ты не знал, то скидочку 20% по промокоду «Все в Эндуро» в магазине Байкленд. Продолжаем. Хорошая экипировка для эндуро, для дорожной тематики и, конечно же, все, что связано с мотоциклами, находится в Формуле X. Формула X представлена, ребяточки, еще и народные бренды, безусловно, конечно, не только дорогая и хорошая экипировка, но и экипировочка подешевле, так сказать, на пару сезонов. Поэтому приезжайте, смотрите, обязательно стоит попробовать. Ну а главное, друзья, когда попадете сюда, берегитесь, точно потратите денег, как я сейчас. Что стало лучше в Beta X-Trainer 2022 года? Что они в нем поменяли и почему он действительно стал настолько хорош? Итак, первая проблема, в которой вы встречаетесь, как только покупаете Beta, это вибрация. Да, к сожалению, Beta это комментирует так, что мы как бы поставили вам балансировочный вал в мотор, но он начинает работать только тогда, когда ваша скорость превышает 20 километров. К сожалению, на практике вибрация на Beta, она существует и никуда не делась. Что они сделали в новом X-Trainer и вообще во всей линейке? Они переработали цилиндр, поставили новый шатун и сделали каким-то образом так, что вибрация стала процентов на 40 меньше. Мы это подтверждаем, это действительно факт, есть. Когда вы заводите сейчас Beta X-Trainer, вы не садитесь уже на виброплатформу, а как только начинаете ехать, она вообще пропадает и фактически ее не чувствуется. Это приятно, приятный огромный плюс.
и уже как-то, знаете, маленькими шажками равняет этот мотоцикл с КТМ TPI в смысле вибрации. Тем людям, которым важны сухие цифры, высота сидения 91 сантиметр. Сухой вес этого мотоцикла 98 килограмм. Двухтактный двигатель 300 был полностью переработан. Совершенно новый цилиндр большого диаметра, новым поршнем и новым силовым клапаном. Коленчатым валом, новый коленчатый вал с более коротким ходом для более короткого хода поршня, чем у предыдущей модели. Головки цилиндров также полностью новая и была переработана в дополнение к другим новым компонентам. Когда я читаю эту информацию, понимаю, что парни, которые занимаются запчастями для беты, появились новые позиции, вероятно, с которыми могут столкнуться новые владельцы. Бета-тестеры говорят, что новый двигатель сочетается со специальной новой для более плавного и прогрессивной реакции дроссельной заслонки. Теперь, парни, сцепление. В бете, в принципе, достаточно жесткое сцепление было всегда, хотя бетоводы наверняка сейчас скажут, что это не так, но бета пересмотрела и эту историю, и теперь сцепление полностью переработано не только на зажим, но и на разжим. По крайней мере, так написано в официальных источниках. Новые мембранные пружины сцепления, это решение делает сцепление более легким, прогрессивным и управляемым. Короче, поменяли сцепление, сделали его лучше. Если хотите найти более точную информацию, что в нем сделали, зайдите на портал Enduro21, там это все прекрасно написано. Но на практике я вам скажу так, сцепление стало фактически невесомое. Это очень приятно, и действительно теперь пальцы не забиваются, не устают, и приятнее стало работать, в особенности, когда вы едете каким-нибудь сложным каменным секциям, и вам необходимо постоянно подрабатывать сцеплением, это стало еще приятнее делать. Когда мы тестировали мотоцикл 2020 года, при всех плюсах мы нашли в нем и минус. Это невероятная вибрация, и когда вы едете на мотике, ваша скорость не должна превышать более 45 км в час, иначе вилка, а я напомню, что это вилка 43 мм, и она не дает такой свободы, конечно же, на больших скоростях, как вилка в 48 мм. В мотоцикле BetaX Trainer было несколько грехов, это мотор и подвеска. Владельцы мотоцикла BetaX Trainer очень часто меняли настройки мотора, пытались поставить какой-то другой резонатор, и, в общем-то, были определенные комплекты и решения по тюнингу, чтобы сделать этот мотоцикл более резким, мощным и отзывчивым на ручку газа. Вроде как в 2022 году эту проблему решили, но подвесочка-то осталась. Да, ее немножко сделали лучше, поменяли в ней пружину. Это, кстати, знают не все, нам это удалось узнать, и якобы подвеска стала еще мягче. И компания Beta выпустила тюнинг-комплект для мотоцикла BetaX Trainer. Теперь вы можете просто взять эту подвеску вместе с траверсами, поставить ее в уголочек и поставить тюнинный комплект, который стоит 120 тысяч рублей. И, собственно, у вас появится более прогрессивная подвеска на легком мотоцикле, что даст вам возможность увеличить свою скорость, ну и, конечно же, прочувствовать вот эту вот всю мощность работы и прогрессии подвески. Обновленная электрическая система имеет улучшенную компоновку, повышающую надежность и ускоряющую извлечение и замену компонентов. Ну, переложили косу, короче. Да, парни, здесь все немножко попроще, поспокойнее, подешевле, но и цена здесь за этот мотоцикл как бы значительно дешевле, чем за взрослую бету. Люди, которые выбирают этот мотоцикл и голосуют за него рублем, в первую очередь ориентируются, конечно же, на стоимость. Но вот при всей его недорогой цене, а это порядка, по-моему, если не ошибаюсь, 7 тысяч евро, то есть мотоцикл стоит там в районе 600-610 тысяч рублей, вы покупаете полноценный мотоцикл для хард-эндуро. И это не шутка, потому что мы большое количество этих мотоциклов видели в Румынии на Романьяке. И тем гонщикам, которые участвовали на этих мотиках,
это делать значительно легче. Все препятствия, которые вы проходите в подобных соревнованиях, ну, ребята, я вам скажу так, они проходятся гораздо легче. А вообще, если порассуждать на тему, имеет ли техническое ограничение этот мотоцикл по сравнению со своими старшими собратьями, я вам скажу так. Люди, которые покупают этот мотоцикл, это не профессиональные гонщики. Это не те, кто голосует за этот мотоцикл рублем и ищет каких-то наград или побед и участия в гонках. Этот мотик для души, для удовольствия, мотик, которых устроит 99% всех нас, людей, которые смотрят канал «Все в эндуро». Да, вероятно, что есть люди в России, которым мощности и динамики, и маневренности этого мотоцикла будет мало. Но это всего 1%, поверьте мне. Дело в том, что, знаете, вот эта вот наша русская черта, купить сразу самое большое, самое мощное и потом с этим мучиться, оно тащит нас еще с далеких автомобильных времен. Поэтому, когда вы выбираете мотоцикл, парни, не стоит обращать внимание на какие-то вот эти 500-кубовые монстры. Смотрите на мотики меньше кубатуры, тогда вам будет гораздо легче учиться, а главное, начинать свой путь в хард-эндуро. Да и тем людям, которые, в принципе, ездят давным-давно на китайских мотоциклах, стоит обратить внимание на этот мотоцикл, потому что, ну, это в первую очередь надежность, из его даже технических характеристик и решений, которые здесь применены, этот мотоцикл относительно надежнее, и я говорю на полном серьезе, он надежнее, чем, например, тот же TPI, КТМ. Ну, в свою очередь, да, понятно, что он там, может быть, не подарит вам столько комфорта и эмоций от вот этого резкого газа, но оно, вероятно, вам и не нужно. Вы прочувствуете, когда вы откроете полностью ручку газа на этом мотоцикле и продержите ее 5 секунд. Я сомневаюсь, что на это способны многие наши зрители. Поэтому, друзья, если уж говорить об этом мотоцикле и рассматривать его, то абсолютно точно, если убрать все предрассудки, то этот мотик подойдет 90% наших зрителей на канале «Все в эндуро». Хрень какая-то. Ну, понравилась настройка подвески, она стала более сбитая. То есть на прошлом мотике, когда мы ехали, там любое касание переднего тормоза ее практически полностью складывало. Из-за этого мотик уходил в такую раскачку, это было дискомфортно. Вот, сейчас подвеска такая прям энергоемкая стала, на ней приятно ехать быстро. Но опять же, если это мотоцикл для любителя, то ему будет некомфортно, потому что ему сразу покажется избыточно жесткой. Вот, но мне кажется, что это гораздо более безопасный вариант, чем тот. Потому что на том, как бы сложить вилку, вообще труда не составлял нажатием тормоза. Прям глобальных-то отличий не вижу, то есть по геометрии все очень похоже. Единственное, мотик как-то более сбалансированно себя вести стал. Вибрации меньше стало на моторе, то есть на рычагах чувствуется, как по полю едешь, уже не так в подножке резонирует и в руки. То есть вибрации прям значительно стало меньше. В основном проблему с жесткостью сцепления испытывают люди, которые некорректно им работают. То есть если ты все время держишь подвыжатое сцепление, или она у тебя все время пальцы, там, то она рука от этого устает. Это не надо. То есть когда ты работаешь с сцеплением, это секунды ты нажал, отпустил. Поэтому там не надо супер закачанную руку иметь, чтобы уставать. А если у тебя не стоит спортивных амбиций, да, и ты как бы не собираешься рубиться там жестко на эндуро-стадионах или еще что-то, а просто кататься на среднем уровне, то есть даже не начальном, а на среднем уровне, и просто получать от катания удовольствие, это супер решение. То есть здесь не резкий двигатель, который ты не будешь бояться, ты научишься нормально газовать на нем, ехать в открытую ручку, то есть мотор дружелюбный, а главное, такой фан-мотик, он очень легкий по ощущениям, то есть как велосипед, и все время провоцирует там подурачиться на заднем, поесть на переднем, то есть просто фановый мотик для получения удовольствия. То есть если у тебя не стоит задача там погибать в гонках, а просто кататься в удовольствие, причем я говорю не на начальном уровне, а даже в среднем, да, и даже в хард-эндуро лазить по каким-то тропинкам, на нем будет намного интереснее, и он больше удовольствия будет дарить. Да, и приятнее, я с тобой здесь полностью Он согласен. менее требовательный к райдеру, то есть он прощает много ошибок, то есть на нем как бы значительно проще ехать. Порекомендовал бы новичкам? Да.
Очень много девочек покупают этот мотоцикл. Вроде как мотоцикл немножко заниже. 500 миллиметров. Да, до этого самого, до... Высота по седлу. Да. И многие из-за этого его покупают. Тебе не показался со своим ростом, что он немножко... К росту это не сильно имеет отношение. У него высота по седлу – это занижение клиренса. То есть, грубо говоря, неудобно, если подножки будут ближе к сидению. Вот тогда мне не будет неудобно с моим ростом, потому что колено будет сильно сгибаться. И у такого мотоцикла есть определенный покупатель. Это как раз люди невысокого роста и девочки, кому нужен невысокий мотик, но полноразмерный при этом, да, чтобы они не ездили на маленьких колесах или еще что-то. Вот большой полноценный мотик, но пониже, на котором ему комфортно ехать. Потому что когда человек только начинает ездить, если у него баланс не очень как бы так хромает, то, естественно, ему хочется ногами доставать до земли. То есть, когда у тебя с балансом все хорошо, это отходит на второй план. Я видел, что ты сегодня много прыгал. Как работает подвеска на бревнах? Не, подвесочка хорошая, мягенькая, то есть вот для не очень быстрой езды она очень здорово подходит. Опять же, то есть совсем медленно на ней немножко будет сложно ехать, потому что жестковато, но я подразумеваю это из-за того, что сейчас, во-первых, обкаточное масло залито. То есть как его поменять на нормальное, вот тогда уже надо посмотреть, как подвеска работает, потому что с завода почти на всех мотиках сейчас идет масло, которое очень жестко работает на нем вилка перед обкатки. И после 5 часов, когда ты поменял, прям совсем по-другому начинает работать. Абсолютно согласен. Друзья, спасибо вам большое, что вы досмотрели до конца. Мотоцикл нам понравился, и мы со своей стороны, редакция канала Всевендуро, называем это один из лучших мотоциклов для новичка, наверное, и по цене, и по качеству, да и по надежности. Как мотоцикл, который подойдет абсолютно всем, ну, как минимум первый год владения. Согласен с этим? Да и не первый, я думаю, на несколько лет его хватит. Меня единственное, вот прямо озадачивает, что инженеры хотели сделать вот этим. Не, ну это же просто, это же целка, мы просто ее не сняли. В магазине сказали не снимать. Когда повезешь с собой апельсин, ты можешь его убрать. Можешь и нож. Если что. Спасибо большое, что досмотрели до конца. С вами был Кирилл, Саша, канал Всевендуро. И ждите новых выпусков.